Меня зовут Вадим Катков, я из города Гродно, занимаюсь ремонтом компьютеров. Ремонт компьютеров как частным лицам, так и организациям. Приехали в Минск с товарищем на эту встречу. Нам, в принципе, понравилось, много интересных людей, интересный формат встречи. Поговорили с ребятами, мужчинами, взрослыми и девушками. Каждый рассказал про свой бизнес, я рассказал про свой. Кто-то посоветовал какие-то методы поиска клиентов, кто-то работу с персоналом порекомендовал. Очень интересно, если ты не имеешь возможности пообщаться в предпринимательской среде. Приехал, поговорил, много чего узнал. Кто-то может найти здесь клиентов, кто-то товарищей. Интересная встреча, советую.